Я думаю, що символічно буде назвати бібліотеку іменем цього гетьмана. Ця людина намагалася об'єднати Україну. Для нас це питання саме найменування вашого закладу, є дуже принциповим. І саме постать гетьмана, такої потужної фігури, яка дійсно хай на певний час, але все-таки об'єднала лівобережну і правобережну Україну. І тим паче, в контексті нинішніх подій треба показати цим прикладом, що ми маємо бути єдині в думці. Знаете, что меня не устраивает? То, что Чем? нам нет альтернативы. Такие вещи, когда присваиваются ими, это не на год, не на два, не в среднем. Да, мы мы собираемся существовать долго. Вот нас все-таки как-то помнят, ценят, мы очень много всего делаем. На мероприятии мы говорим украинское. И мы э, ну, тоже много делаем, это другая тема. Просто куча альтернативы, разных предложений. вот когда ко мне в течение трех дней приходили читатели, я приставала с этим вопросом. Вы знаете, не возражают против кандидатуры Сеньоловича, а просто говорят, хочется привязки культурные, писательной, поэты. Если вы так обеспокоены, хотя сегодня может быть не такая, это насущная проблема, как нашу библиотеку называть, сейчас другие проблемы в мире. Я думаю, что как раз ось, э, треба выходить из того, что библиотека должна носить имя. Письменника, так наприклад, ім'я Короленка носять, і не знаю, Харкові, а є. І і Голася Гончара, і, і так далі. Це цілком логічно і правильно.